сначала прочту четверостишие. Это было первое, что у меня получилось в книге. Вот. Тебя я буду помнить всегда. Такие чувства не забываются никогда. И пускай мы с тобой всего лишь друзья, я еще долго буду любить тебя. Класс. Ну я вот так сделал, Да, блин, и вот что уже сказали. следующее, без названия, к сожалению, стихотворение. Стук дождя — это слезы души, черный кофе в руках остывает. Осень сердце прогнулся. Очень часто мне грустно было. Я думал о тебе, Хуан. Злые слезы с глаз вытирают. Вновь я смотрю в твое окно. Ты лишь мое воспоминание. А жизнь мне боли не вела, потому что рядом ты. Назло недругам еще не сгинул бы, а храм любви разбит свечи.